Крупный дождь в лесу зеленом. Стихотворение Ивана Бунина. Крупный дождь в лесу зеленом прошумел по стройным кленам, по лесным цветам. Слышишь, звонко песня льется, беззаботно раздается голос по лесам. Крупный дождь в лесу зеленом прошумел по стройным кленам, глубь небес ясна. В каждом сердце возникает и томит, и увлекает образ твой, весна.